турнир на Кубок УЕФА. Испанский Реал уверенно лидирует в национальном первенстве и хорошо выступает в турнире на Кубок УЕФА. Победив в гостях со счетом 3-1, испанцы без особого напряжения выиграли по голландского Утрехта и в Мадриде. Единственный мяч был забит игроком сборной Румынии, чем 20 метров 27 ударил мышь хаджи. Хорошо нам знаком. Еще раз посмотрим. Квартар немножко задержался с броском, и вот видите, уже трудно было ему достать мяч, который улетел в сетку ворот коснувшись И сейчас, сейчас еще раз смогли добиться испанцев успеха. Похоже, что Реал возрождается. То, что он лидирует в чемпионате, это показатель. Итак, победа Реала. Хотя были еще возможности Больше у Реала Несколько моментов было у Трехтовых вот Один из них, метров 16 точный удар Но пока еще вернут расположение зрителей к Испанскому Реалу как следует, не удалось. На 100-тысячном стадионе на этот раз было всего 25 тысяч зрителей. Слишком много не даже было в прошлом году у команды. Ну вот кажется, что была игра рукой, но арбитр не отреагировал на это нарушение и пенальти не назначил.